Як розповів начальник міліції суспільної безпеки Дмитро Вовк, до робітників міліції надійшла інформація про те, що у місті Синельниковому з'явився незаконний пункт прийому металобрухту. Після перевірки цієї інформації було проведено обшук за даною адресою, де виявлено та вилучено предмети, що підтверджують протиправну діяльність. За даним фактом порушено кримінальну справу. Порушникові загрожує штраф. Несколько дней назад работниками милиции была получена информация о том, что в городе Синельникова появился незаконный пункт приема металлолома. Данная информация была проверена, она подтвердилась. И в связи с этим были проведены мероприятия, направленные на док документирование противоправных действий. В настоящее время мы находимся на месте, где осуществлялся этот прием металлолома. Вот можете посмотреть. Сзади меня находится металлом. В боксах находится различный металлолом. Весь этот металлолом описан, и сейчас происходит его изъятие в качестве вещественных доказательств. В дальнейшем будет расследоваться уголовное дело. Первоначально мы внесены сведения в единый реестр досудебных расследований по признакам статьи 213 Уголовного кодекса Украины незаконные операции с металлоломом. То есть данная статья не является тяжкой, но преступники все равно должны нести ответственность.